Сегодня я вам расскажу один лайфхак для сна, который очень мне сильно помогает. И вообще я, если это не лайфхак, я иногда про него забываю, то я беру маску для сна и сплю. Я сильно не могу заснуть, а если я устала, и ложусь спать сразу, моментально. Поэтому сейчас я вам расскажу мой любимый лайфхак для сна, чтобы быстрее уснуть. Мой способ записан на бумажечке. Записан, потому что я забываю, иногда он у меня очень давно записан. Вот. Могу забыть, прочитала, уже вспомнил. Да сейчас буду, наверное, читать. Мой способ. 4 секунды вдыхать воздух. Это, ну, я вам в конце покажу, как это выглядит. Вот. 8 секунд держать и 7 секунд выдыхать. Это сложно выдыхать 7 секунд. И так 4-5 раз. Ну, это очень помогает. Помогает, да, помогает. И сейчас вам покажу, как это выглядит. Вот так вот это выглядит. Так, потом задержал, и выдохнул 7 секунд. Это очень сложно. Если что, то записывайте. Если не хотите записывать, слушайте, запоминайте. А если не хотите запоминать, то смотрите это видео. Ну а с вами была я, Анкелина. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые видео. Видео выходит раз в неделю, или раз в три, или раз в... Четыре недели. Короче, вот так. Я просто не придумаю видео, которое мне снимать, поэтому так часто не влажу. Может, когда-нибудь, когда уже будет у меня 100 тысяч подписчиков, я буду уже снимать каждый день. Так что набираем. Всем пока!